Добрый день, меня зовут Рулькевич Татьяна Евгеньевна, я врач-педиатр, гастроэнтеролог, нутрициолог. Мы продолжаем изучение цикла тем длительный кашель у детей, а именно гастроэзофагальная рефлюксная болезнь у детей. Это вторая причина длительного возможного кашля. Как и обещала, снимаю вторую часть видео, а именно лечение и осложнение гастроэзофагального рефлюкса у детей. Начнем с консервативного лечения. Оно в себя включает диетотерапию, пастуральную терапию, медикаментозную терапию, которая направлена на нормализацию перистальтической деятельности пищевода и желудка, восстановление и нормализацию кислотообразующей функции желудка, восстановление структуры слизистой оболочки пищевода, борьбу с воспалительными изменениями, возникающими в слизистой оболочке. Лечение ГЭРБа должно быть направлено на решение следующих задач. Первое. Снижение агрессивности желудочного содержимого. Второе. Повышение антирефлюксной функции. Третье. Уменьшение времени контакта слизистой пищевода с желудочно-кишечным содержимым. Четвертое. Защита слизистой оболочки пищевода от повреждения. Лечебные мероприятия при ГЭРБе базируются на трех основных положениях. Первое. Комплекс немедикаментозных воздействий, главным образом нормализация образа жизни, режима дня и питания. Второе. Консервативная терапия при неэффективности первого и второго пункта, хирургическая коррекция. Лечение детей раннего возраста. Рекомендовано грудных детей при кормлении держать ребенка под углом 45-60 градусов, что препятствует регургитации и аэрофагии. В ночное время целесообразно приподнимать головной конец кроватки на 10-15 см. Перекармливание детей с обозначенной патологией абсолютно недопустимо. При неэффективности пастуральной терапии в моноварианте рекомендована диетическая коррекция с использованием смесей, обладающих антирефлюксными свойствами. Применение смеси с загустителями у детей с синдромом взвихривания и рвот уменьшает частоту рефлюкса. Использование специализированных продуктов, обогащенных сложными углеводами, позволяющих предупредить обратное движение содержимого желудка и улучшить его опорожнение, является принципиальным направлением диетотерапии гастроэзофагальной рефлюксной болезни у детей первого года жизни. Для детей с тяжелыми срыгиваниями и достаточными или несколько замедленными темпами нарастания массы тела такой диетологический подход является весьма эффективным. Его результативность в сочетании с пастуральной терапией составляет 90-95%. Наилучший эффект достигается при введении антирефлюксных смесей на самых ранних стадиях заболевания. При назначении смесей, в которых в качестве загустителя используются неперевариваемые полисахариды, это камень рожкового дерева, следует помнить, что смеси являются лечебными и должны назначаться врачом, требуют четкого подбора объема в суточном рационе ребенка, назначаются на ограниченный срок, не рекомендуются здоровым детям, не страдающим срыгиваниями. Является только одним из компонентов лечебных программ. Варианты назначения антирефлюксных смесей. Первый вариант. В конце каждого кормления адаптированной смесью назначается антирефлюксная смесь в количестве 1/2, 1/4 от объема кормления. Антирефлюксная смесь назначается 1-3 раза в день в объеме кормления. В остальных случаях используется адаптированная смесь, это второй вариант. И третий вариант. Антирефлюксная смесь назначается в полном суточном объеме в течение 2-4 недель. Вопрос о медикаментозном лечении грудных детей с синдромом взвихривания решается строго индивидуально. Выбор программы зависит от конкретного случая и не подлежит схематизации. Лечение детей старшего возраста. Детям и подросткам с нечасто возникающей изжогой малой степени выраженности 1 раз в неделю или реже следует рекомендовать изменение стиля жизни. Давайте разберем основные рекомендации больным с ГЭРБ по изменению стиля жизни. Во-первых, рекомендовано спать с приподнятым головным концом кровати не менее чем на 15 см. Это уменьшает продолжительность закисления пищевода. Далее, это идут диетические ограничения.
Необходимо снизить содержание жира. Жир содержится в сливках, сливочном масле, жирная рыба, свинина, гусь, утка, баранина, торты, так как жиры снижают давление на надпищеводный сфинктер. Необходимо повысить содержание белка. Белки повышают давление надпищеводного сфинктера. Снизить объем пищи. Данная процедура уменьшает объем желудочного содержимого и рефлюксы. Необходимо избегать раздражающие продукты. Это соки цитрусовых, томаты, кофе, чай, шоколад, мята, лук, чеснок, алкоголь и так далее, так как все это несет прямой повреждающий фактор. Также необходимо снизить вес при ожирении, так как избыточный вес – это предполагаемая причина рефлюкса. Желательно не есть перед сном, не лежать после еды. Это уменьшает объем желудочного содержимого в горизонтальном положении. Далее необходимо избегать тесной одежды и тугих поясов, так как они повышают внутрибрюшное давление, усиливают рефлюкс. Следующая рекомендация – это избегать глубоких наклонов, длительного пребывания в согнутом положении, поза огородника, поднятие руками тяжести более 80 кг, на обе руки физических упражнений, связанных с перенапряжением мышц брюшного пресса. Механизм тот же. Избегать приема ряда лекарств, седативных, снотворных, транквилизаторов, антагонистов кальция, теофилина, холинолитиков, так как они снижают давление надпищеводного сфинктера или замедляют перистальтику. Прекратить курение. Курение значительно уменьшает давление надпищеводного сфинктера. Также рекомендовано проводить постуральную терапию, особенно в ночное время. Это простейшее мероприятие препятствует рефлюксу желудочного содержимого в пищевод в горизонтальном положении. В этой связи подъем головного конца кровати становится обязательной рекомендацией. Попытка выполнить это за счет увеличения числа и величины подушек является ошибкой. Оптимально подкладывать подножки кровати бруски высотой до 15 см, сон на левом боку и возвышенный головной конец кровати уменьшает частоту газоэзофагального рефлюкса. При составлении программы диетотерапии у детей с ГЭРБ следует учитывать, что в большинстве случаев это заболевание сочетается с гастритом, гастродуоденитом, заболеваниями билиарной системы и поджелудочной железы, кишечника. Поэтому в качестве базисной диеты рекомендованы соответствующие диетические столы 1, 5, 4. Медикаментозное лечение. При лечении ГЭРБ у детей применяются следующие группы лекарственных средств. Это ингибиторы протоновой помпы, прокинетики и корректоры моторики, антациды и антациды в комбинациях. Давайте разберем подробности каждого из пунктов. Антациды. Их рекомендовано использовать периодически для купирования симптомов изжоги. Если имеются средне-тяжелые или тяжелые симптомы изжоги, либо мероприятия по изменению стиля жизни не оказали эффекта, рекомендуется пробная терапия с целью снижения кислотности. Ингибиторы протоновой помпы. Они являются препаратами первой линии терапии для пробного лечения. Рекомендованный курс этих препаратов составляет от 2 до 4 недель. Следует помнить о необходимости ступенчатой отмены ингибиторов протоновой помпы у детей для исключения феномена рикошета. Для поддержания антисекреторного эффекта рекомендуется пролонгированная терапия ингибиторами протоновой помпы в половинной дозе. Необходимость подключения неврологической программы лечения, дозировки препаратов и длительность курсов лечения решаются совместно с соответствующими специалистом, согласно выявленной неврологической патологии у ребенка. Пациентам с эндоскопически установленным пептическим эзофагитом рекомендуется терапия препаратами, уменьшающими кислотность. H2-гистаминоблокаторы имеют меньшую эффективность, неблагоприятный фармакотерапевтический профиль, а также высокий риск развития тахифилаксии. У детей в качестве антисекреторной терапии использовать не рекомендуется. Пример такого препарата – это ранитидин. Тахифилаксия – это реакция организма на повторное применение лекарственного препарата, заключающаяся в заметном снижении лечебного эффекта данного препарата.
У 60% детей с бронхиальной астмой, сопровождающейся клиническими эндоскопическими признаками сопутствующей ГЭРБ, препараты, подавляющие кислотность желудочного сока, улучшают контроль над основным заболеванием. Пациентам с персистирующими тяжелыми или средне-тяжелыми симптомами астмы, особенно если имеются ночные приступы и частыми проявлениями изжоги или регургитации, указывающие на ГЭРБ, рекомендуется пробная терапия ингибиторами протоновой помпы длительностью до 8 недель. Использование минеральных вод. Еще одним методом лечения является использование минеральных вод. Рекомендован прием слабо минерализированных щелочной воды, таких как Ессентуки, Славянская, Смирновская и так далее, которые назначаются в теплом и дегазированном виде за 30-40 минут до еды в течение 4 недель. Дополнительный компонент комплексной терапии – это использование физиотерапевтических методик. Пациенты, у которых симптомы изжоги персистируют или рецидивируют, несмотря на применение ингибиторов протоновой помпы, рекомендовано направить на гастроэнтерологу для проведения ФГДС биопсии. Пациенты с симптомами, требующими неотложного вмешательства, это дисфагия, потеря веса, кровавая рвота или рецидивирующая рвота, нуждаются в срочной консультации хирурга. Осложнение ГЭРБ. Грозным осложнением ГЭРБ является структура пищевода, которая возникает при рубцевании язвенных дефектов. В этом случае на фоне хронического воспаления в процесс вовлекаются глубокие слои стенки пищевода и околопищеводных тканей, то есть возникает периэзофагит. Преобладание фиброза приводит к образованию рубца, вследствие чего развивается пептическая структура пищевода. Одним из наиболее серьезных осложнений ГЭРБ является пищевод Барретта. Это предраковое состояние, фоновое заболевание для развития аденокарциномы пищевода. Основным методом диагностики, который помогает заподозрить пищевод Барретта, является ФГДС. Данный метод позволяет дать визуальную оценку пищевода и зоны пищеводно-желудочного перехода и взять биопсийный материал для проведения гистологического и по необходимости иммуногистохимического исследования. Еще одно грозное осложнение ГЭРБ – это постгеморрагическая анемия, которая может возникнуть как при скользящей грыже пищеводного отверстия диафрагмы, ущемление которое травмирует слизистую диафрагмальную мешка, так и в результате эрозивно-язвенного поражения слизистой пищевода. Анемия имеет железодефицитный характер, что и определяет ее характеристику, то есть анемия гипохромная, микро- или нормоцитарная, норморегенераторная. Уровень железа и ферритина в сыворотке крови снижен будет, а железосвязывающая способность ее повышена. Мы разобрали с вами осложнения и лечение. Если соблюдать рекомендации по изменению образа жизни, соблюдать лечение, соблюдать диету и пастуральную терапию, то есть терапию положением, качество жизни значительно улучшается. С этим заболеванием можно жить всю жизнь спокойно и счастливо. Если не выполнять рекомендации абсолютно, не обращаться за помощью ни к терапевту, ни к гастроэнтерологу, возможно получить те осложнения, которые я только что назвала. Будьте здоровы, берегите себя. Всего доброго, до свидания.